Здравствуйте, ребята! Здравствуйте, ребята! У нас сегодня в гостях Спанч Боб, и мы будем открывать яйца со Спанч Бобом. Привет, друзья! Давайте посмотрим, что лежит в этих яйцах. Ух-ух! Ребята, это же Гэри. Здравствуйте, ребята. Это улиточка Спанч Боба. Ее зовут Гэри. У нее есть глазки и домик. Привет, Гэри. Ребята, это же Сквирдл. У него очень большой нос. Ух ты, а это же Спанч Боб на доске для плавания. А это планктон. Это злодей. Планктон. А это лучший друг губки Боба, Патрик. А это мистер Крабс. Мистер Крабс очень любит деньги. Привет, друзья! Веселые раскраски.